Теперь будем проходить с дополнением. Давайте стартовать. Сегодня работа немного Глава 1. затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была Это метель, меню, я вот видите. думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Нажать. Все, отлично. Все, мы заспавнились. Берем да, кнопочку. Нужно выбираться отсюда. Давайте включим сразу же бессмертие и ноклеп. Ноклеп пока не будем. Давайте поэкспериментируем, что у нас вообще в меню есть. Так, давайте посмотрим. Игровая скорость. Можно фаст 10 поставить. Ничего себе. У меня аж лагает от такой скорости. О, господи, какой я быстрый. Игровая скорость. Значение 1.0 возвращаем. 1.0 значение обратно. Игрок. Скорость. Давайте чуть-чуть побыстрее сделаем. Вот, господи, какой быстрый стал. Смотрите, ребят, какая скорость. Класс. Та-та-та-та-та-та. Так, давайте еще вот такую скорость. О, господи, я прям лечу. Так, игрок, скорость. Вернем по умолчанию. Все, вернем по умолчанию. Так, предметы. Давайте предмет выберем. Глава 1. Отмычка. Получить. Вторая. Плоскогубца. Получить. Ключ от кейса. Получить. Рукоятка. Получить. Гвоздодер. Получить. Ух ты, сколько здесь предметов. Менеджер объектов. Вот так. Добавить объект. Удалить. Добавить объект. Удалить. Смотрите, ребята. Что мы сделали? Так, давайте еще добавить объект. Что-то не добавляется. Здесь нельзя, видимо. Вот так. Добавить объект. Удалить. Слушайте, вообще замечательно. Добавить объект. Удалить. Добавить объект. Удалить. Добавить объект. Удалить. Класс вообще. Ух ты, подарок. Смотрите, можно еще что-нибудь. Добавить объект. Удалить. Здесь ничего нет, видимо. Можно еще раз добавить объект. Оба! Добычу удалили прошлую. Так, короче, теперь что нужно? Вот давайте вот так. Добавить объект. Удалить. Смотрите, мы впервые оказались на улице. Вау. Читы от киберхакера. А давайте вот так попробуем добавить. Удалить. Так, давайте лучше ноклеп включим. G-объектов, добавить объект. Так, ну тут что-то ничего интересного. Давайте вот так. Так, здесь у нас непонятное что-то. Итак, короче, ребят. Давайте вот тут мы спрыгнем. Гравитация. Ладно. Враги. Выбираем, например, вот так. Убить. Давайте посмотрим, что с ним стало. Где он у нас? О, смотрите, а он не умер. Так, давайте... так, что у нас еще есть? Играть за кого? Так. Давайте попробуем играть за... Заменить. Так, клоун. Классический. Заменить. Давайте посмотрим на него. Играть за.
Оригинал, противогаз, садиста заменить. А, мы за карту выпали. Так, давайте играть за, отменить все. Да, мы, конечно, за карту с вами выпали. Ну и что, давайте теперь зайдем. Вот так. Начать игру. Давайте попробуем вторую. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела время. К часу ночи я начала собираться. Вышла на улицу и села в городское такси. За окном машины ничего не было видно, была сильная метель. Мы ехали около часа до моего дома. Наконец машина остановилась, и таксист с ухмылкой сказал: «Приехали». Так. Опа. Опа, у нас уже, кстати, ноклепик. Давайте-ка полюбуемся с вами. Что здесь можно? А, тут можно выйти. О, кстати, дом. О! Наш клоун дорогой. Так, короче, что мы сейчас с вами сделаем? Давайте все пролетаем, посмотрим. А если попробовать камеру установить? Давайте вот так. Камера. Камера. Давайте. Один. Создать. Камера. Два. Создать. И давайте вот тут камера. Три. Создать. Класс вообще. А теперь давайте любоваться нашим языком. Так, камера. Выбрать камеру. Один. Два. Майн камера. Камера 2. Майн камера. Камера 3. Ох, класс. Майн камера. И теперь, короче, давайте выделим какой-нибудь объект. Давайте, допустим, выделим ПКНК. Или где тут у нас монета летает? А вот он. Давайте его выделим прям. Ноклеп. Так, камера, объекты. Добавить объект. Удалить. Оба. И мы за карту провалились. Мы удалили мир, по сути дела. Знаете, как можно экспериментировать? Очень простой способ вывалиться за камеру. Это очень, конечно же, понятно. Ладно, давайте еще попробуем еще кое-что сделать. Вот такое у нас меню от киберхакера. Пока оно нас радует. Давайте возьмем последнюю. Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Так. Решайте свои проблемы сами, но меня не трогайте. Я уже взрослый человек и могу сама решить, что мне делать. Рано утром я собрала вещи, села в автобус и поехала до подруги. Пока ехала, какой-то урод все пялился на меня и улыбался. Наконец, моя остановка. Я вышла из автобуса и пошла до подруги. В этот день я поняла, что зря не послушала родителей. Думала, что это все шутки, что они просто так переживают. Пока шла до подруги, я услышала, что сзади кто-то идет за мной. Это был тот мужик из автобуса. Я сразу ускорила шаг, но когда снова обернулась, мужика уже не было.
Так, короче. Заходим. Адель. Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Где он сейчас? А, он ушел наверх. Отлично. Я постараюсь Так, вытащить короче, тебя ну, отсюда. хлеб вырубаем. Тут у нас никого нету. Он был в той серии вот тут. Так, короче. Кстати, а там что? Вверху, давайте посмотрим. Опа, и тут маньяка нет. Так, где у нас вообще он? Вот он где стоит. Смотрите, наверху отдыхает. Видишь, что делает? Попался! Смотрите, какой он. Ах ты подлец! Ребят, смотрите, что получилось. Он сам задохнулся. Почти. Ах ты тварь! А ну стоять! Да хватит за мной гнаться уже. Так, он, конечно же, за мной гонится. Так, а что будет, если мы встанем и отключим бессмертие? Понятно. Да, конечно, все понятно было все, что он сделал. Ладно, ребят, сегодня мы с вами посмотрели «Метель» с дополнением. С вами был Макс, все про все. Всем пока.